Слышу. Я вспомнила Ксенингера Павла, я думала, что чего? Хорошо, говорите громко. Вместо вечной памяти на панихиде девичья память пойти на пените. По лесу, как делалось я. Девичья память и сразу духи забыли. В лесу родилась ёлочка. В лесу она росла. Вместо вечного памяти на панихиде девичья память пойти на пените. Память. Сразу грехи забыты. Бесы подержаны, страшные двери закрыты. Белые лепестки устилают память. Бабушка, а ты? Ну, ты тоже потом будешь, ладно, бабушка, не переживай, не забывай. Ты бабушка.